Ты знаешь, что делал пророк, мир ему, когда чихал? Это удивит тебя. Пророк, мир ему и благословение Аллаха, когда чихал. Во-первых, прикрывал рот одеждой или рукой, дабы из его рта и носа не вышло ничего такого, что причинило бы беспокойство сидящему рядом. Во-вторых, он старался приглушить звук. Хадис передал имам Абу Дауд в своем сборнике «Сунан Аби Дауд», хадис номер 5029, прикрывал рот и нос из заботы о гигиене и уважении к другим. Приглушал звук, чтобы не испугать или не смутить сидящих рядом. Пусть Всевышний и милосердный Аллах защитит нас от всех болезней. Амин. Если тебе это было полезно, поставь лайк, оставь теплый комментарий и поделись с близкими. Подписка как дуа для нас.